я рад находиться на этом месте. И спасибо молодежи, кто принял меня. Меня зовут Филипп, я с Харькова, еще раз повторюсь. И, как сказал передо мной брат раньше, он передавал приветствие с 80-х, я передам от своего имени, с нашей церкви Источник Жизни, с Харькова приветствие, примите, пожалуйста. Вот я хотел бы рассказать свидетельство о то, том, что случилось в моей жизни, как, насколько Бог велик, насколько Он могуществен, что даже, как написано, Он ломает кости, чтобы, чтобы привести к нему, чтобы мы открыли ему сердце. Вот. Э, летом 2015 года я принял водное крещение, я был готов на, на это, я был полностью, э, я полностью осознавал, что на что я иду, э, что я хочу Богу служить чистой доброй совестью. Вот. Принял водное крещение, казалось бы, все хорошо, мне говорили, будут испытания, но я думал, ну, вряд ли они будут так сразу, так быстро. Вот. В сентябре вот я, получается, поступил на второй курс, я был уже на втором курсе, вот, и меня стипендий мне не хватало, деньги нужны были, я устроился на работу, работал офици официантом, а там, как известно, люди не особо верующие, люди мирские, вот. И на учебе были проблемы, на работе тоже не совсем было все хорошо, вот. И был такой период, получается полгода, я жил не свято. Ну, я жил не свято откровенно говорю, и э, я ушел в мир, как э, человек, если погрязает в грех, то он грузнет, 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 э, все глубже и глубже. Вот так и я. Э, в конце весны я уже начал задумываться. Я говорил себе, Филипп, что ты делаешь вообще со своей жизнью? Это Бог мне говорил. Я был в этом уверен. Вот. И... Наступило лето. Один месяц прошел, я уже э, решил увольняться с работы. И 5 июля, 4 июля я уже доработал последнюю смену. И 5 июля мы поехали с родителями. У меня два брата еще есть. Один брат победил международный конкурс. И мы поехали отмечать. У меня родители верующие, я родился в верующей семье. Поехали отмечать шашлыками на озеро, вот, и мне стало очень скучно, да. Я полез на дерево, вопреки всем отговоркам моих родителей, я лез все выше, выше, как говорится, чем выше лезешь, тем дольше падать. Вот. Я полез на дерево и сорвался с ветки, упал. А когда падал, вся жизнь пролетела, пролетела перед глазами. И, и лежу я и думаю. И что дальше? Ног я не чувствую. Мне парализовало меня. Я родителям сначала не сказал, потом через какое-то время говорю, что я ног не чувствую. Вот. Родители сразу все спохватились, они стали вызывать скорую. Меня начали поднимать, ну как бы у меня чувствительности в ногах не было уже потом со временем. Но я мог передвигаться. Меня подняли, я, меня посадили в машину, повезли в больницу. Вот. И проходит неделя, как я в больнице лежу, а мне ничего не говорят. Меня, я еще сломал руку, мне наложили гипс на руку. Вот. И мне проходит неделя, мне ничего не говорят. Операция должна быть, а врача нету, кто бы согласился на это. Хотя до этого говорили, что операция легкая и все должно пройти успешно. И по милости Божьей, как раз, как врачи сказали, что врач, который потом меня прооперировал, сказал, что хорошо, что с самого начала не сделали операцию, потому что была отечность и неизвестно, чем это могло кончиться. То есть я мог бы вообще и умереть. В этом тоже есть милость Божья. И что хочу сказать еще. У нас в больнице очень сильно хотели обмануть хотели нас уже они видели видели что как бы я безнадежен видели и говорили что ну шансов ноль на то что я вообще смогу уходить на то что я вообще смогу быть в разуме после такой операции говорят говорили врачи что люди не живут и э, мне сделали операцию до этого я ну, я был готов то что я уже уйду и э, приводили пастыря. и я уже с ним разговаривал со своей церкви и везут меня на операцию, а у меня полное спокойствие, то есть если я все, ну, все, я все отдал в руки Божьи, то есть что будет, то будет на все воля Божья. Вот и сделали мне операцию, и операция прошла успешно, как видите. Я благодарю Бога, что я могу находиться здесь и э, хочу сказать, что милости Господне вспоминай и считай, потому что э, даже если у тебя трудности какие-то, даже если у тебя какие-то э, трудности на работе, тебя могут уволить, то это совсем не сравнится с тем, что Бог для тебя приготовил там. Не ищите земного, ищите Ищите Божьего. Вот что я хотел сказать. И слава Богу за все.